Не, я по-английски ж приехал. Я из Москвы. С Москвы? О, а я там радиус Красная Пресня. Я все Да? измыл. Бомбо. Ладно. Ну тогда с меня анекдот, и я ухожу, Да, ладно? да. Смешной? Конечно. Что ж ты хороша, шалунья, бам-бам-бам. Я бы тебя BBC поискал, бля. BBC? Ну, это, ну, у них свои прелести, хули. Ну, я слушаю. Это у тебя там два долбильника висят. Ну ладно, глянь, порозовел, карапуз, бам-бам-бам-бам. О, нихуя, анекдот, давайте Карл анекдот. Маркс идет. Нет, глотнешь, нет? Нет. Ты не бойся, я не заразный, у меня трипер, сифилис, бабон там. Ну, смех хоть я, шалунья. А давайте анекдот. А, анекдот, да. Прибегает мальчик к папе. Как величать вас? Мария. Маша. Бля, как мою тещу, сука, бля, вредная ебана. Бам-бам-бам. Ну ладно, я в шоке. Может, это совсем склад души друга. Да не каждый ты, сука, Я блядь, не... заебала туберкулез, раскидывает, бациллу еболу на меня кидает. Очень внимательная, очень обаятельная и очень прекрасное А вы создание. анекдот будете рассказывать? Конечно. Прибегать мальчик к папе. Ну, Это Машенька, можно? да. Прибегать. Нет. Прибегай. Бам-бам-бам. Ну у тебя есть шайба, бля. На тебя только арбузы возить, ёпта. Ой, давно я пизды не получал. А этот ушастый, он добрый. Кто по гороскопу-то? Весы. А, весы.